Всем привет! Очередная посылка с AliExpress. Здесь у меня заказан тюнер на мою гитару для настройки. Давайте вскроем, посмотрим комплект поставки. Ну и, соответственно, пробегусь по данному тюнеру, что с помощью него можно настроить. Как видим, поставляется вот в такой упаковке пупырчатой. В последнее время привычка их рвать. Сам тюнер находится вот в такой коробочке заводской. Давайте сейчас откроем, посмотрим сам комплект поставки. Ну, тут комплект поставки будет небольшой. Здесь должен находиться тюнер и получается руководство по эксплуатации. Вот руководство, откидываем в сторону. И сам тюнер поставляется вот в таком виде, запечатанный в целлофан, и к нему идет в комплекте батарейка. Батареечку продавец положил так, или производитель. Как я понимаю, ее надо поставить сюда. Смотрим по полярности, чтобы не было ошибок. Вставляем. Кстати, сюда батарейка идет, получается, на 3 ватта. Формат батарейки 2032, если кому-то интересно. Итак, он уже подключился. Давайте сейчас пробежимся по менюшке, посмотрим его режимы настройки, что он может настроить и для чего он предназначен. Итак, давайте пробегаемся, смотрим. Сбоку у нас идет кнопка. Данная кнопка отвечает, получается, за настройку в диапазоне 430-450 Гц. Давайте посмотрим. Нажимаю эту кнопку. Видите, меняется, соответственно, герцы. Все. Я поставлю, допустим, 437 Гц. Я буду настраивать свою гитару. Дальше у нас идет вторая кнопка ниже. Они, кстати, обозначены А4 и Б. В данном тюнере можно также настроить понижающий строй. Нажимаем для этого вот на вторую эту кнопку, подписанную Б. Смотрим. Первое и второе. И также отключаем. Со второй стороны у нас идет кнопка включения-выключения тюнера. Соответственно, данной кнопкой мы можем изменить режим настройки. То есть первый идет хроматический. Второй у нас, получается, идет гитара. Третий режим идет бас-гитара. Четвертый режим это идет скрипка. И дальше будет акулетти. Акулетти получается строй до. И если мы повторно нажимаем, будет акулетти строй ре. Ну, соответственно, я покупал его для гитары, поэтому я ставлю сразу на гитару. Как я говорил, я выставил 437 Гц. Попробую настроить в этом диапазоне. И Baton Rouge, вторую гитару свою, я настрою в диапазоне 447. Посмотрим, чем оно будет отличаться. В принципе, я пробежался по меню данного устройства. Теперь переходим к настройке именно гитар. Ну что, как я и говорил, сразу я настраиваю Random. Следом буду настраивать Baton Rouge с помощью данного тюнера. Посмотрим в частоте 437 Гц. Соответственно, как я говорил, 445 Гц на Baton Rouge. В чем различие и как звучит. Можно также, соответственно, пробежаться и по рендому, настроить в другом диапазоне. Начинаем. Ну что, сразу расстрою гитару и покажу, как настроить. Она у меня настроена, гитара. Расстраиваю ее. Все, расстроенная гитара полностью. Смотрим. 437 Гц, как она будет настраиваться и, соответственно, звучать. Настраиваю первую струну сразу. Чуть-чуть перебрал. Вернем назад. Вторую струну. Третью струну. Четвертую струну. Пятую струну. Ну и давайте сейчас пробегусь по настройкам, посмотрю. Первая настроена, вторую надо чуть-чуть подтянуть. Третья настроена, четвертая тоже, пятая настроена, шестую перетянул. Но и остается проверить старым способом, как я настраивал, попадает ли в тональность гитара. Первая струна попадает, вторая смотрим. Попадает. Третья струна.
Попадает. 4-я струна чуть-чуть надо дотянуть. И смотрим 5-я струна. В тональность все попадает, все идеально. Аккорд звучит так. Следующий аккорд. Итак, давайте сейчас настраиваю гитару 445 Гц. Сразу рэндом, не буду ее откладывать, чтобы сразу было слышно звучание. Ну и также проверяем, попадает ли в тональность по стариночке, как я настраивал. В тональность попала. Попала. Все попало. И смотрим, как это звучит на аккордах. Ну, как видите, она звонче звучит, но все-таки я люблю настройку чуть-чуть ниже. В частоте, вот как я показывал, 437 Гц, она мне больше нравится по звучанию гитары. Каждый выбирает для себя звучание, соответственно, ну я возвращаю настройки назад. И, соответственно, сейчас перейду к Baton Rouge. Итак, давайте Baton сейчас в 445 Гц. Соответственно, потом я настрою на 437, потому что мне все-таки нравится данная тональность больше. Как я промахнулся. Так, придется пройти по кругу. Кстати, возврата нету, поэтому проходим настройку всю по кругу заново. 445 Гц. Смотрим. Итак, настрою гитару, пробегаюсь еще по всем струнам, смотрю, чтобы настройка не сбившись была, соответственно. И, соответственно, звучит она следующим образом. Звучание, кстати, по Рэндон и Baton отличается тем, что здесь струны более новые. На Рэндон у меня струны уже стоят более года, поэтому на Рэндон все-таки мне надо будет менять струны в ближайшее время, для того, чтобы было звучание более яркое. Ну, на Baton звучит следующим образом.
У нее звучание более яркое, если это действительно передает моя камера, потому что все-таки снимаю без микрофона дополнительного. Это стандартная камера, получается, Canon, и в ней, соответственно, встроенный микрофон. Поэтому как-то вот так вот. Теперь я перехожу настройки назад, как я и говорил, мне нравится 437 Гц звучание, поэтому я скидываю. Настройки назад. Ну вот таким же способом быстро я настроил Baton Rouge. По звучанию аккордов он получается следующее. И по баре. В принципе, данный тюнер рекомендую к покупке, но сразу я скажу, я являюсь не профессиональным музыкантом. Я, получается, самоучка, поэтому для меня данная вещь очень подходит, но те, кто занимается, соответственно, профессионально, им, я как понимаю, просто данное не надо. И да, в тональность сейчас покажу, как я проверял в тональность, как до этого я настраивал гитару, и в принципе тоже играл, попадал в данные ноты. Брал это на 5-м ладу и, соответственно, настраивал, когда настроивши первую струну, настраивал следующим образом. Ну и подтягивал, соответственно, струны. Как я вам показывал на Рэндом, в тональность попадает. Можно таким вот способом старым настраивать. Поэтому, кому все-таки хочется настраивать гитару быстрее, а это все-таки удобно, рекомендую к покупке данного тюнера. Ссылочка, как всегда, внизу в описании. Спасибо за ваш просмотр. Всем до встречи в новых видео. Всем пока-пока.